Обзор за минуту. Машина без шпакли. Доброе время суток всем, дорогие друзья. К вашему вниманию Mercedes-Benz в кузове 210 E200 компрессор 1998 года выпуска на кожаном хорошем салоне. Машина оснащена коробкой передач механика, полный электропакет. Машина никаких вложений не нуждается. Также можете посмотреть задний просторный комфортабельный салон, чем славится именно Mercedes. Машина уже оформлена и никаких вложений не требуется, как я сказал. Цена данной машины $6400. Можете обращаться по номеру 0709 44 12 44, либо приезжайте сразу, путепроводная 1/4А. Всех ждем.